Диалог женщин Центральной Азии был организован при поддержке ПРООН в Кыргызстане, регионального центра ООН по превентивной дипломатии для Центральной Азии и структуры ООН «Женщины» в Кыргызстане. Международные партнеры особо подчеркнули важность таких дискуссий. Дискуссии ясно показали, что женщины, участвующие в миротворческих процессах, вносят уникальный вклад, основанный на их опыте и глубоком понимании потребностей и вызовов местных сообществ. Мы видим это в работе женщин-лидеров в Кыргызстане, которые активно участвуют в процессах укрепления социальной сплоченности и взаимодействия на уровне сообществ. Аналогичные успешные примеры существуют по всему региону Центральной Азии. Удвоить усилия, направленные на достижение гендерного равенства и расширение прав и возможностей женщин и девочек. Такое заключение было сделано по итогам экспертных обсуждений. Многое уже сделано. Мы не раз подчеркивали важность этой платформы как для продвижения политики и законодательства в сфере гендерного равенства и реализации ЖМБ на страновом уровне, так и для укрепления регионального сотрудничества. Но надо двигаться вперед. Международные партнеры заверили, что продолжат всецело поддерживать работу диалога женщин в Центральной Азии. By integrating the Women, Peace and Security agenda with climate peace initiatives, we can empower women as key actors in creating sustainable solutions that benefit entire communities. Harnessing local women's knowledge and skills is essential in promoting sustainable solutions that benefit entire communities, leading to more effective resource management and more sustained peace-building impacts. Мы покидаем данный диалог, данное заседание с новым видением, усиленными мандатами по продвижению именно участия женщин во всех вопросах миростроительства, особенно касательно климатического изменения, управлением водными ресурсами и всеми другими ресурсами, которые все время уменьшаются. Следующее заседание пройдет в ноябре. Участники диалога уже составят конкретный план действий по намеченным направлениям, после чего председательство примет Таджикистан.